По данным МЧС, озвученным на пресс-конференции, за весь 2014 год в Абхазии зафиксировано 1328 происшествий. Из них 849 пожары, материальный ущерб от которых составил приблизительно 28 миллионов 748 тысяч 880 рублей, а число жертв за 2014 год достигло 15 человек. Это неутешительная статистика для нашей маленькой страны. Ужесточение штрафных санкций в отношении физических лиц и организаций, не соблюдающих нормы пожарной безопасности, позволит сократить количество пожаров в Абхазии, убежден глава Министерства по чрезвычайным ситуациям Лев Квициния. Касаемо пожарной безопасности, да, мы говорим там закрывать, мы все прекрасно понимаем. Людям надо выживать, надо работать, торговля, и мы прекрасно понимаем суть, то, что какие проблемы сегодня внутри Абхазии. Конечно, обидно, жалко, вот сейчас недавнешний пожар, вы все свидетели, люди в этом пострадали, я имею в виду материально, слава Богу, что жертв не было. Но если и там не принять какие-то меры, мы не говорим, что сегодня мы пойдем, все будем закрывать, все так плохо, но поэтапно надо к этому возвращаться. С приближением курортного сезона в местах купания отдыхающих необходимо провести большую профилактическую работу. Это необходимо для того, чтобы уменьшить число трагедий на воде. Почему бы нам не сделать штрафы, допустим, на том же море? Там тоже иногда бывает, что не иногда, а часто, без прав, даже и в нетрезвом состоянии такие моменты. Нарушения там, где нельзя кататься, то есть чуть ли по головам ездят, звонят. Это очень серьезная проблема. Поэтому во многих направлениях, не только по ГИМСу, по санаториям, то есть по многим направлениям надо уже менять ситуацию, положение, закон, штрафные санкции. МЧС выступила с инициативой, поддержанной руководством страны, об организации отдыха в Абхазии 30 детей из Донецка в одном из гагарских санаториев в течение 25 дней. Абхазские спасатели продолжат свое взаимодействие со своими российскими коллегами. В частности, в мае пройдут запланированные совместные учения. Мирас Тамургожба, Абхазское телевидение.